Ты кого-то полюбишь снова, но уже не сойдешь с ума. Будет снег, Новый год, зима. Заразившись от нежного слова, ты кого-то полюбишь снова, но уже не сойдешь с ума. Ты кого-то полюбишь снова, но уже не сойдешь с ума. Будет снег, Новый год, зима. Заразившись от нежного слова, ты кого-то полюбишь снова, но уже не сойдешь с ума.